Здравствуйте! Я Цицкарава Софико Гагиевна, врач-гастроэнтеролог сети клиник «Династия». Сегодня я хотела бы с вами обсудить такой симптом, как кашель. Кашель и гастроэнтеролог, что в этом общего? Кашель может быть из-за нарушения пищеварения, скажет вам врач. Поверите ли вы в эту фразу или выбежите из кабинета в поисках нового, более грамотного специалиста? Вы не поверите, но около 20% обращений с кашлем к терапевтам вовсе не связаны с простудными заболеваниями. Кашель может быть одним из симптомов заболевания под названием гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь, ГЭРБ. ГЭРБ – это хроническое заболевание, которое появляется из-за постоянного рефлюкса, заброса соляной кислоты, желчи в нижние отделы пищевода. Из-за постоянного соприкосновения данных субстанций пищевод воспаляется. Что вы чувствуете при этом? Изжогу, отрыжку желудочным содержимым и горьковатым вкусом, боли за грудиной, затруднением при глотании и кашель с ощущением удушья. Откуда берется рефлюксная болезнь? Основные причины появления рефлюксной болезни – это грыжа пищеводного отдела диафрагмы, ожирение, сахарный диабет, гормональные нарушения, беременность. Данная патология не является смертельным диагнозом, но приносит страдания пациентам. В чем же проблема постановки диагноза? В том, что с кашлем и удушьем вы обратитесь к пульмонологу. С осиплостью голоса из-за постоянного рефлюкса и фарингитом, воспалением горла, вы будете ходить к лору. К стоматологу вы будете приходить лечить кариес и эрозию эмали зубов. Данные врачи должны быть предельно внимательны и исключить свою патологию у вас и направить вас к гастроэнтерологам. И вы наконец-то добрались до гастроэнтеролога. Что же он должен с вами сделать для того, чтобы уточнить диагноз и поставить гастроэзофагеальную рефлюксную болезнь? Мы назначаем фиброгастродуоденоскопию, pH-метрию, определение кислотности, манометрию, рентгенографию желудка и пищевода. Диагноз ГЭРБ поставлен. Для лечения гастроэзофагеальной рефлюксной болезни нам требуется подавление соляной кислоты препаратами. Но не только препараты помогают, но и коррекция образа жизни. В коррекцию образа жизни входит отказ от курения. Да, я понимаю, что отказаться от курения довольно-таки сложно, но это основной и пусковой момент в лечении гастроэзофагеальной рефлюксной болезни. Нельзя переедать, нельзя принимать горизонтальное положение тела в течение 40-60 минут после приема пищи. За 3 часа до сна также не рекомендуется принимать пищу. Спать с приподнятым изголовьем, с высокой подушкой. Не напрягать брюшной пресс. Не поднимать тяжести более 8 кг на обе руки. Следить за нормальным весом. Ограничить употребление продуктов с жирами. То есть цельное молоко, сливки, творог, пирожные, жирные сорта мяса, рыбы. После того, как вам подберут терапию, и вы будете соблюдать эти несложные рекомендации, вы почувствуете облегчение. Вам станет намного комфортнее жить. ГЭРБ не является приговором, и все зависит только от вас. Желаю вам крепкого здоровья. Ставьте лайки, комментируйте, задавайте вопросы. Я с большим удовольствием на них отвечу.